Что общего между светодиодной лампочкой и камином Shonfire? Оба потребляют всего 50 Вт. Только лампочка просто светит, а камин с эффектом реалистичного огня дарит уют. Fireline или Hotline – любое решение дарит атмосферу без запаха и дыма, а модели с увлажнителем делают воздух комфортным. Минимум энергии, максимум эффекта. Подписывайтесь на Shonfire, и вы узнаете, как современные камины сделают интерьер живым и стильным.